Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект власний погляд. І гість нашої студії Український співак, автор пісень Влад Дарвін. Вітаю вас, Владе. Добрий. Отже, 2012 для вас був досить плідним, а ви зробили дуже багато в творчому плані. От Поділіться, що для вас особисто було таким найвдалішим, на ваш погляд, моментом. Ну... Спасибо большое. Для меня 2012 год действительно был особенным. Я не могу сказать, что я сделал больше, чем э, я планировал. Наоборот, даже немножко меньше. Но все-таки выпустил альбом еще один. Э, все-таки выпустил несколько синглов, сделал презентацию концертной программы. Э, мне кажется, что этого пока достаточно. А вот для того, чтобы уже в 2013 году иметь какой-то базис для дальнейшей работы. Ну вот ваша концертная программа называлась «Смысл жизни», да? В чем вот смысл, так бы мовити? Вот, я вот, последние годы свои все больше и больше задумываюсь о том, что люди, занимаясь какими-то своими э, работами, углубляясь в свои профессии, забывают о главном, о том, что смысл жизни это любовь я бы даже так сказал смысл жизни это распространение вокруг себя вибрации любви потому что э, любовь э, люди понимают по-разному кто-то понимает это отношения между людьми кто-то понимает отношения между человеком и э, высшим разумом а для меня любовь это вот распространение положительной энергии э, положительных мыслей и только в таком случае, когда люди вокруг себя сеют добро, позитив, возможно существование гармоничного, э, прогрессирующего общества. Ну, это реально в шоу-бизнесе э, ну, посылать добро и отримувати ответ добро? Я только так поступаю я стараюсь. Але вы поступать. чувствуете, что, ну, кроме вас, еще такие друзья? Ну, навколо друзья. Безусловно. Ну, вы с многими дружите, самые из, из спеваков, композиторов. Вот действительно дружите. Я вам больше скажу. Среди исполнителей это встречается реже. А вот среди м, закулисных работников шоу-бизнеса, ну, точно так же, как и в любой другой сфере, на телевидении, в масс-медиа, звукорежиссеры, звукооператоры, продюсеры, все люди, которые причастны к продакшену какого-то продукта, они все намного более осознанный осознаннее относится к своей работе, чем артисты. Артист он все-таки во власти страстей, в нем в нем кипят и бушуют ураганы, и ему хочется и любви и публики, и славы, и популярности, и он бросается из крайности в крайность. В людях, которые работают за кулисами, такого нет. У меня, конечно, очень много друзей, именно среди режиссеров, звукорежиссеров, людей, которые занимаются именно подготовительной работа. Когда вы пишете музыку, например, вы усамитниваетесь или не Вот на самом деле просто интересен этот творческий процесс. Как у вас выникают песни? Безусловно, нужно уединение. Потому что, когда на тебя э, со всех сторон давит информация, люди... Вот, я недавно вернулся из Москвы, я могу сказать, что в Москве было бы мне очень тяжело работать. Потому что там уединиться фактически невозможно. Нужно уезжать за город. Здесь, в Киеве, еще есть такая возможность... Поэтому я закриваю. Буває такое, что на целый місяць. вот у мене февраль такой місяць, коли я отключаю телефон, відказуюся до от всіх концертів мероприятий і просто сижу і пишу пісні. Ну в Москві ви були в грудні, да, на першого грудня, да. саме на день борьби боротьби зні да. ну, снід... насправді. От там відчувається, що все по-інакшому ніж в Києві. Ну крім того, що все дуже набагато швидше, активніше, більше людей. Все, ну, да, конечно. конечно, в Москве совершенно не только другой темп жизни, но и другое мировосприятие. Вот. Мне кажется все-таки, что мы более гармоничны. А перспективы в Москве все-таки большие? Вот, в Москве очень много работы. В Москве, если у тебя есть голова на плечах, и ты трудоспособный человек, то ты не останешься без куска хлеба, это однозначно. Но в то же самое время творческим людям в Москве выжить тяжелее, потому что все-таки э, генерировать новые идеи и общаться с космосом напрямую там очень сложно. А вы есть... спелкуютесь с космосом напрямую? Мне кажется, что любое творчество это своего рода общение с космосом общение включение я бы даже так сказал потому что все самое лучшее что приходит в голову художнику поэту композитору это они все подтвердят это приходит помимо их воли угу. вот высшими по, силами высшими да силами и как раз налаженность вот этих вот каналов зависит от Обстановки, которая вокруг тебе, ну, от, от ви написали пісню для Віталія Козловського. Ну я думаю, що наскільки це дійсно буде там нове життя, його творче, в чому новизна? В чому новинка? но я бы не рассматривал эту песню как вообще как э, старт чего-то э, да. как просто новая песня в мире музыки, это новая песня для самого Виталия Козловского. То есть как... если бы эту песню спел бы я, наверное, эта песня была бы очередной. Угу. Но для Виталия, поскольку он всегда был э, в несколько такой эстрадном, в несколько эстрадной строе, сегодня возможно для него это попытка э, выйти на какой то более взрослый уровень, потому что песня была записана в сопровождении оркестра, потому что песня записывалась очень долго с самыми лучшими саунд-продюсерами Украины, и мы в нее вложили очень много души. Все-таки на краще вы отдаете своим коллегам, там, друзьям, лишаете себе... Я ну, чувствую, те, що... что вот, кому-то это понадобится, я это предлагаю. Когда я чувствую, что человеку это не нужно, то я и то я и не, и не лезу со своим, со своим добром, как говорится. А до вас часто звертаются, действительно, чтобы купить песню, або там заспевать с вами? Обращаются, безусловно, но у меня по жизни так складывается, что те люди, которые ко мне обращаются, чаще всего мне неинтересны, а те uh -huh. люди, которым я обращаюсь, возможно, я неинтересен. Вот. Очень редко, когда сплетаются, сплетаются воедино эти интересы. И вот тогда уже, когда они сплетаются, получается что-то интересное. Вот в «Музычной премии Юна» вы номинованы сразу в четырех номинациях. Найкращий спевак, кращий дуэт, кращий композитор, кращий автор слив. Для меня это удивление. В чем все-таки э, вы чувствуете свою силу, в чем перемога? Вы больше выполняете, вы больше автор музыки? Для меня вообще эта премия стала большим подарком, и я не... Понимаю, почему так произошло. Почему, например, я номинирован на премию Найкращий выказывать. Я очень часто в себе сомневался как исполнитель. Поверьте мне, еще самых первых шагов, когда меня на фабрике заявляли как автора, uh -huh. на фабрике звезд. Вот, сейчас я понял, что нужно работать. Если тебе дают такой кредит доверия, то нужно работать и нужно развиваться и в этом направлении. Поэтому... На данном этапе я даже не хочу загадывать, что у меня лучше получается. Я занимаюсь тем, что мне нравится, что мне приносит удовольствие. И всем пытаюсь заниматься в равной степени. Потому что все это является частью одного целого. В 2013 году поделиться планами, все-таки, как бы это не банально звучало, чем будете заниматься в первую очередь? На что будете спрямовывать все свои э, посланные высшими силами творчие какие-то возможности? Ну, безусловно, я бы хотел продолжить работу, и как автора у меня есть несколько интересных предложений о сотрудничестве, которые бы мне хотелось все-таки довести до ума с украинскими артистами. Я мечтаю организовать всеукраинский тур с программой ⁇ Смысл жизни ⁇ несколько ее модифицировав. Ну, конечно, выпуск новых песен э, и продолжить работу в, по социальному направлению, поскольку меня в 2012 году назначили послом э, Красной ленты mm -hmm. в Украине да, от UNAIDS при организации mm -hmm. ООН, mm -hmm. вот, то мне бы хотелось действительно показать, что э, я работаю в этом направлении и не просто на словах, а на деле. А що для вас оця робота? Це виступи, це ну це... Все таки цим вже ж не так дуже і не допомогти. Власне писання. Це промоушен. Називемо це так. просто проблема від якщо говорити коротко, нуждається в двох путях рішення проблеми. В двух путях э, разрешения. Первый это на медикаментозном уровне, а второй это на уровне э, пропаганды. Mm -hmm. Так вот, как раз я являюсь частью второго направления. Ну well, no, да, yeah. за медикаменти вони ah, відповідає да. общення з аудиторією, общення з людьми, придупредження, профілактика, ну і, звісно, популяризація толерантного отношения квічніфіцерваним людям в Ну no, насправді, все таки соціальна робота вона так само затягує, як і творча, yeah, не заважає yeah, одне одному там або не заважає yeah, uh, я вам більше це скажу допомагає. Ну я цього <laughs> чекала насправді. Зловно. Ну в чому допомагає? В чому виражається? Во-первых, во время наших международных форумов, которые организовывал ООН, на которых я присутствовал, очень много интересных творческих знакомств. Uh -huh. Вот даже с одной певицей из Молдовы мы решили записать дуэт. Вот даже в 2013 году, возможно, в начале года его можно будет услышать. Безусловно, творческая работа, она вдохновляется какими-то социальными проектами и наоборот. Поверьте мне, каждый поход... Например, в клинику, в Лавру, там, где лечится. вич инфицированные оставляют неизгладимый вслед в душе, и после этого хочется как-то выразить, хочется как-то передать эти эмоции, чувства угу. на бумаге. Ну, куда можно еще направить свои творческие эти возможности? Потому что я знаю, что вот вы пишете музыку. Возможно, это будут фильмы, возможно, это будут картины. Все, вот все в... нужно в Талановита людина, все. Безусловно, да. Я могу сказать, что я знаю на сегодняшний день очень много эм, дизайнеров, художников, эм, хореографов, постановщиков, которые раскрываются как режиссеры. Но это для них, наверное, очередной этап самопознания. Для меня сейчас самое главное эм, утвердиться и настроить один канал mm -hmm. работы хотя бы, Music. чтобы он, чтобы он функционировал достойно в музыке, да. Когда я почувствую, что это у меня получается, и в этом у меня есть какие-то успехи, и мне нужно идти дальше, развиваться, то, безусловно, может будет еще и продюсирование. Я мечтаю в будущем продюсировать молодых э, артистов. Ну вот, а зараз э, там едут на Евробачение наши украинские, там, змагались, да. все поедет Злата Огневич. Вы бы хотели поехать туда, чтобы, ну, показать такое шоу для Европы? Признаюсь честно, хотел бы. Очень бы хотел, но первое, конечно, желание связано именно с тем, что я буду выступать под флагом Украины. Вот. Мне всегда было бы приятно представлять свою страну на международном уровне, но я прекрасно понимаю, что для того, чтобы туда ехать, нужно очень серьезно готовиться. Вот Блата Огневич готовилась целый год. Ну, Рик, а до того, сейчас, И до этого готовалась? настолько раз, путем проб и ошибок. Вот. У меня, конечно, такого стремления пока, как у нее, нет. Но Все може бути. Можливо, це буде дует. Чи не плануєте ну, не ви змінити можливо. деякий напрямок в музиці? Можливо, щось більш рокове, можливо, джазове. Все-таки зараз такий ф'южн, що ну, насправді от, ви відчуваєте в собі таку тягу? Я вам більше скажу, у мене були і пісні і в рокі, і пісні і в джазі. Вони були не для широкої аудиторії, але ті, хто слухав мої альбоми, знають, о чому я говорю. На сегодняшний момент у меня вообще нет никаких стилистических границ. Что хочу, то и делаю. Вот что мне приятно, э, мой как бы, сценический имидж, мой сценический образ позволяет мне экспериментировать Чист в музыке. Да, да, абсолютно спокойно. Поэтому, возможно, конечно, и будут новые эксперименты, новые направления, как вы говорите, фьюжн. Никто не исключает. Ну, я вам бажаю, чтобы вы и дали были вильным выконавцем, вильным автором, чтобы вас, вам никто не сказал, что вам писать. Я вам бажаю натхнення, наснаги творчие и, конечно, счастливого Нового года. Спасибо взаимно. И я от всей души хочу поздравить всех телезрителей с новогодними праздниками и пожелать вам веры в лучшее, потому что это самое главное. Дякую вам. Ось такий співак і автор пісень Влад Дарвін. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.